Итак, это видеоблог. Всем привет, я здесь. Зараз 14 минут 6. Сегодня пятница, 21 червня 2024 года. Купил вот такую корзинку. О. О. И заработаем, будем ставить эту корзинку на вот этот велосипед. Что нам надо? С инструментом нам понадобится по сути, цей набор ключей он и не надо. Нам понадобится безразмерный ключ. Нам понадобятся два ключа на 14 и отвертка. Так, для начала прикрутить э, вот эту стойку сюда. Все мы делаем вот так. Она отвертка откручиваем внутри надо больше откручиваем внутри самореза внутри самореза крутим Давай. Это мы сделали. Дальше. Нам надо установить Е на руль. Трем безразмерный ключ. Что водный разбирал велосипеда? Честно говоря, я уже не помню, как это делается. Его, наверное, надо сбить. Как раз обратно живи, кто знает. Да, вверх. Включим вверх. 怪奇。 она была сути? Можно было бы снять и накинуть его через этот, да? Я правильно начинаю. Даже скинуть и вверх И через вверх. А ну, так же а ну, попробуем сделать. Я найди. Один случайный. Впервые я в жизни разбираю велосипеды. Так, я не закрываю, Может, ножки подъедем сюда. у меня будет вопрос. А как снять руля на вельф? А он не снимает. Вообще не снимает? Вот это только можно вытянуть изнутри. Ну, то мне надо и вытянуть трубку. Трубку, а ты бери, вытягивай вверх. У нас здесь вообще не идет. Там ну, а подшипник внутри. Ай, Вот это я вот открутил, дивися. А. Он просто не идет вот. Все. Ну, я же ставил, я вообще не идет. О, заклыни здесь А ты полностью открутил? Да. Это надо Он мне же надо его взять. и Ну даже дети Да, да, Пошло. Подожди, подожди, подожди. Да, гайка уже отошла, я Да, Угу. уже пошла. Угу. Он тоже, он держит так. Что ты ну Он что страшно? Он тоже Ну, попробуйте ходить. Я думал, что мы ухватим, а вот сейчас хайпен якнул. Я трошки приослаблю, там просто ні, так. Короче, хорошо, я разберусь зараз. И выбираю. Я зараз... Что-то <Чуть> подважу даже его попробую. Ну, цей конус все пошел отошел, бачу, он должен выходить оружие. Ну, да, он, видно, в принципе... трубке здесь заржавел на И не вылаз. Mm -hmm. Я зараз что-то видно. придумал. То есть такие сделали вот так тем. Подожди. Все, цены откручены. Ну то руля. А руль не вот так. Я отбивал. Попробуй. Mm -hmm. Вышел гайку, блядь, все, этой дурак,

Я зараз пойду візьму велику отвірку, Чи ти маєш до просто збити з цього до да? не розкручуючи да, сруджую, да. щось? Да. Хорошо. Хай, щоб цей конус подошов. Ну. Mm. Бо тоді він і як туди. Я хочу колись знімати. Да, зашел. Нажми ну, назад. Я понял. Да, я зажму. Все. Все он должен... это не упало туда. Закрыл. ну. Упадет туда, у ну, ну, Я понял. Все, до колеса снимать. И будем руки на... да. конкретно. Да, там Коротше, у мене так і не вийшло зняти руля. Батько хорошу ідею подвинув, просто збити верхушку руля. Тільки там гайка, зараз він чуть підтягнув. Мене буде така дзюджу. Гайка снова болтай. Ти понял так? Я буду їхати, так? Наш можна б коли ще кошалка була б краще. Там нічого видно не було, що я купляю. А яка різниця? Але вона ти стрісне і все і кап'яться. так, ну, да. зглазять, знаєш. побачать, що ти везеш і зглазять. Ну, може, я такі вещі везу що не треба бачити. Коротше, батько, давай я зараз затягну. Коротше, затягнути треба на назад. Нормально. Да. А ми... тоді вверхнуть, тухнуть. Я зараз її закручу. Это треба сразу было подшибить там вот полосы, Бою, там а гайка дыха... двух типов, есть такая, как бы в тропку залазит, залаз, а есть такая на конусах бы срезана. Ну, у них двух типов и шли раньше, а сейчас мы иначе идем. Ну, вот а вся трубка видно заржавела в Я понял, трубки. она просто там застряла да. и все. Да, да она закипела. Да. А ну, смотри, Вот Короче, Дима, На, давай. Якщо у нас паде, с ними да. школы, сор. Я понял. это будет моя работа. Да. Все, да, хожу, пока. Подхожу. Отдыхай. Отдыхай, отец. Он уже в туфли, что у нас Я понял. Короче, пробуем. Надо было все делать, когда гайка еще встречала там, ну типа застрахся. Вот одето надо было все делать. Надо пробовать руля снимать. <Слышко> Нет. Нет, попробуем еще раз вынять руля.